любимый человек, таблетка счастья. Аналогов подобных не найти. Взаимная любовь – две равных части одной души, сумевшей расцвести. Любимый человек поймет по взгляду все то, о чем не высказать в словах. Любовь – небес бесценная награда, и все наверняка в ее руках. Любимый человек не обижает, не упрекнет, не станет унижать. Он сердцу быть свободным разрешает, не кинется от трудностей бежать. Любимый человек подобен свету, что освещает мир души твоей. И если далеко он будет где-то, то все равно нет ближе и родней. Любимый человек не отнимает, а отдает, не требуя вернуть. И в сложный час он крепко обнимает, в слезах не разрешая утонуть. Любимый человек, тебя касаясь, разбудит страсть и нежность моря. И в самом сокровенном признаваясь, он знает, что доверился не зря. Любимый человек не раздражает, на сердце от него всегда покой. Он чувства бесконечно умножает, ты знаешь точно, он один такой. Любимый человек всегда от Бога, он лечит душу без лекарств, аптек. И если есть любовь, как это много знать, что и ты, любимый человек.